Москве встретили наших спортсменов, триумфаторов молодежного чемпионата Европы по вольной борьбе. Сборная привезла из Сербии 9 наград, больше половины из них золотые. Атлетов встречал и наш корреспондент Алексей Карев. Едва в зоне прилета показались российские борцы, группа поддержки разворачивает флаги. Рейс из Белграда сегодня самый долгожданный с нашими чемпионами. 2 дня напряженной борьбы за медали. Вот наши борцы, наконец, в Москве привезли сразу 5 наград высшего достоинства. Самый обсуждаемый, набравший тысячи восторженных откликов, победный бросок. Когда до конца поединка оставалось всего 5 секунд, счет был в пользу французского борца. Но в этот момент Бозигит, преодолевая законы физики, перепрыгнул через голову соперника, схватил его за пояс и рывком развернул в воздухе. Знаете, соперник низко стоял, и нужно было как-то, не знаю, ноги пройти уже.